протянула к тебе свои нити желаний, проложила незримые тонкие тропы, и теперь в полутьме наваждения тайны ты читаешь послания через пустоту. В них и боль, и тоска, и безумные муки, и мечты, что в сердечке живут бесконечно. Пусть к тебе не могу протянуть нежно руки, чтоб обнять, но в душе ты осталась навечно. И теперь по привычке я снова и снова в пустоту направляю свое подсознание. В этот мир без начала, без края, без слова, все пытаясь найти где-то там понимание. А вокруг бесконечность, от боли до счастья. Я не брошу тебя, в детстве мне говорила, но коснувшись моих тонких бледных запястий, ты ушла, взяв с собой часть души, что незримо.